это елка, это я. Сегодня 1 января, традиционное поздравление. Всем хорошего настроения, потому что на улице зима, Новый год. Я поздравляю всех. Так вот, шампанское осело, теперь наполняй. С Новым годом! О, давай, оп, и оп, Сегодня шишкобой будет радовать нас с тобой все вместе. 1, 2, 3, шишкобой горит. Загорелся? Офигеть! Так вот, шишкопарень будет гореть. Шампанское осело, теперь наполняй. С Новым годом! О, давай, оп, и оп, оп, и